А себя лично от организации хочу всех поздравить с окончанием чемпионата. Давайте поаплодируем друг другу за ту хорошую игру, что вы показали. И я рад, что это уже... Я рад, что наш турнир стал таким действительно полноценно ежегодным. Мы с вами проводим летнюю и зимнюю лигу. Вы делитесь своим опытом с молодежью, это прекрасно. Огромное спасибо всем вам, что вы играете. Самое главное, своим личным примером покажите молодым, что есть куда стремиться, расти. Огромное всем вам за это спасибо. Ну а сейчас непосредственно переходим уже к награждению сильнейших команд и лучших номинаций нашего чемпионата. Прежде чем награждать команды, хотелось бы отметить четыре наших номинации. Первая номинация – это Найкориславший главе из команды. Это Мироненко Игорь, команда Освита ЧПТ. Да видите, ценой травмы. Германия Спасибо Да, да. Да, да. Да, да. Да, и на последней. <связывая> <связывая> немножко не <смертываю>. Так, <связывая> следующая наша номинация. Это лучший бомбардир нашего турнира. <связывая> В принципе, зимний чемпионат Олег подтвердил еще раз. Стал лучшим бомбардиром. Забил четыре мяча. Тряпко Олег, команда... пожертвую. <связываю> <связываю> так, и наша следующая номинация – это лучший игрок нашего чемпионата. То есть игрок, который повлиял на игру своей команды и внес большой вклад. Это игрок команды «Остров» Табагян Гай. Можно <плодил> фотографию? Лучший вратарь турнира. В принципе, все, все у нас вратари сильные. Скажу честно, все решалось э, в нашей финальной игре, потому что выборы было очень тяжело. В каждой команде сильные, хорошие игроки. Но так получилось, что выиграл Сотых. Соответственно, свой уровень игры доказал, что он очень сильный и качественный игрок. Это Удоль Сергей, команда Сотых. Переходим к награждению э, самих команд. Э, благодарим за участие в нашем турнире команду «Святой ЧПТ». Э, ребята, если сравнивать с зимним чемпионатом, э, вы будете все на игры, смотрите, выросли. Огромное спасибо им. Немножко не хватило э, за третье место в игре, но главное, что ребята показали, есть желание играть, стремление и качество игры по сравнению с зимним чемпионатом намного выросла. Огромное вам спасибо и в качестве благодарности вручаем кубок за участие в нашем турнире. И уже наши номинации. Третье место заняла команда, которая могла выиграть. В скажу. В этом турнире были все команды сильные и, что самое главное, равные. Немножко им не повезло выиграть соперниками, но команда показала очень качественный хороший футбол. Третье место команда Юг 2000 Если можно. Камаса, да, кто хочет? Прийти, да. Да, да, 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 да. Да, да. Да, да, да. Да, да, да. Да, да. Да, да, да. Да, да, да. Да, да, да. Да, да. Да, да. Да, да. Да, да, да. Да, да. Да, да. Да, да, да. Да, да. Да, да, да. Да, да. Да, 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 да. Да, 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 да <свистый> так, давайте еще раз поплотируем третье место. И, соответственно два наших финалиста. Сегодня, я думаю, все увидели красивый яркий финал. Кому-то повезло немножко больше, кому-то меньше. Но спасибо еще раз за ту игру, которую вы демонстрировали. Немножко не хватило. В следующий раз, думаю, будет победа. Второе место команда «Остров». Чемпионом нашего турнира стала команда Сотекс Арсенал. Ребята, давайте

у них давно он пылит на стоянке, для а Слышишь, санузел баскетболиста. Там есть где-то, скажешь, что они в Барселоне. Вот в Меркурии, там советские стоят. Если в Меркурии слышишь, в Барселоне. На себе взрывом нас тут бросают. Человек, это геймдарм. Так, ребята, еще раз от себя лично организации всем огромное спасибо за то, что мы проводим такие турниры. Закончился у нас очередной летний турнир, если будет желание. В принципе, вы все знаете, у нас еще есть зимний будет чемпионат. Я свяжусь с всеми представителями. Если, в принципе, Азот будет не против, то мы думаю, там будем играть. У них хорошие условия зимний, да, зимний чемпионат. Вы переговорите, подумайте. Думаю, если команды все будут согласны, то будем проводить зимний чемпионат. В ноябре, в декабре, для этого же Вы переговорите, команды, чтобы я знал, когда-то можно. Думаю, если будет все нормально, то в будни В принципе, никому не будет мешать, будет идеально. Всем огромное спасибо и удачи. Вот она.